Я до последнего буду верить и надеяться, что мой муж жив. До последнего, до последней секунды, до которой я буду жить. Я почему-то что-то почувствовала, и я так плакала, я говорила, не иди, пожалуйста, давай ты уволишься. 26 числа у моего мужа должен был быть крайний рабочий день. После этого трое выходных. Но директор решила, что это много, и сказала, чтобы он вышел на работу пришел домой, говорит, у меня две новости к тебе. Одна хорошая, вторая плохая. Я говорю, какая? Говорит, я купил тебе твой любимый салат, а завтра у меня забрали в выходной. Мы еще долго общались до ночи. Потом мы встали утром. Он собирался на работу. Я кричала, я просила, остаться дома. Нет, я пойду, нет, я пойду. Я даже не попрощалась. Я такая расстроенная была, что ну шо. Прогремели мощные взрывы. Я подождала конец тревоги, звоню, звоню, гудки, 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 гудки. Еще минут 20 у него работал телефон после взрыва. Я прибегаю, просто полыхает магазин. Я узнала информацию, что вроде как видели, что он выходил. Он пошел спасать еще людей. Потом загорелось, все, упала крыша. Больше его никто не видел. Я просто молю Бога, что он где-то в реанимации. Там людей доставали парни сами, никто не приехал поначалу. Они сами одевали футболки себе на лицо, бегали, доставали людей. Там люди оторванные, конечности были. Мне сказали информацию, что двое парней курить вышло на задний двор, и он пошел к ним во время тревоги. И потом сразу же прозвучал взрыв. Где он был в этот момент, я не знаю. 23 число он был в отпуске, 24 был его рабочий день. Он мне написал, что конфи больше не будет закрываться, точнее не конфи, а весь торговый центр больше не будет закрываться во время тревоги что с этого момента во время тревоги все магазины продолжают работать. Все сотрудники должны оставаться на работе во время воздушной тревоги. Покидать помещение нужно по согласованию. Он каждую тревогу уходил в Днепровский зорик. Мама его уже третий раз сегодня будет ехать сдавать материалы. Дынка, я, я Богу молю его там нет. Я не могу спать, я не могу есть. Я ела последний раз, когда он ушел на работу. Мы всегда по утрам делаем кофе с молоком и бутерброд. Это последний раз был, когда я поела. Я не буду без него есть.